Сандр Твардовский, Василий Теркин. О потере. Отрывок. И тогда Василий Теркин словно вспомнил. «Слушай, брат, потерять семью не стыдно, не твоя была вина. Потерять башку обидно. Только что ж, на то война. Потерять кисет с мархоркой, если некому пошить, я не спорю, тоже горько. Тяжело, но можно жить. Пережить беду проруху, в кулаке держать табак, но Россию, мать-старуху, нам терять нельзя никак. Наши деды, наши дети, наши внуки не велят. Сколько лет живем на свете? 1000? Больше, то-то, брат. Сколько жить еще на свете? Год или два? Или 1000 лет? Мы с тобою за все в ответе. То-то, брат, а ты кисет». Александр Твардовский, Василий Теркин. О герое. Отрывок. «Мы в землячество не лезем, есть свои у нас края. Ты тамбовский? Будь любезен. Я смоленский, вот он я. Не иной какой, не энский безымянный корешок, а действительно смоленский, как дразнили нас рожок. Не кичусь родным я краем, но пройди весь белый свет, кто в рожки тебе сыграет, так, как наш смоленский дед. И за ту одну старинную, за музыку рожок, в край родной дорогу длинную, 100-й раз бы я прошел. Мне не надо, братцы, ордена, мне слава не нужна, а нужна, больна мне родина, родная сторона». Александр Твардовский, Василий Теркин. Гармонь. Отрывок. На просторе ветер резок, зол, мороз вблизи железа, дует душу, входит в грудь, не дотронься как-нибудь. Вот беда, во всей колонне, завалящей нет гармонии, а мороз не сесть не стать. Снял перчатки, трет ладони, слышит, друг, гармонь-то есть? Уминая снег зернистый, вперемену пляс не пляс, возле танка 2 танкиста греют ноги про запас. У кого гармонь, ребята? Да она-то здесь, браток. Оглянулся виновато на водителя стрелок. Так сыграть бы на дорожку, да сыграть оно не вред. В чем же дело, чья гармошка, чья была, того, брат, нет. И сказал уже водитель вместо друга своего: командир наш был любитель, схоронили мы его. Давай. Александр Твардовский, Василий Теркин. О себе. Отрывок. Да и не было запрета, проездной купив билет, вдруг туда приехать летом, где ты не был 10 лет, чтобы с лаской, хоть не детской, вновь обняться старуху-мать. Не под проволокой немецкой нужно было пролезать, чтоб сердечным разговором с земляками встретить день. Не нужна была, как вору, по стеною прятать тень. Мать-земля моя родная, сторона моя лесная, край страдающий в плену, я приду, лишь дня не знаю, но приду, тебя верну. Незверимым робким следом я приду, твой кровный сын, вместе с нашей победой я иду, а не один. Этот час не за горою, для меня и для тебя.